купаться. Я уже надела такой, можно сказать, свитер, потому что солнце очень сильное, и я обгорела в первый же день в облачной погоде. Солнце очень обманчиво. На отдыхе всегда берите себе велосипеды и катайтесь вот так по побережью, по городу. Это отличный способ узнать новые места на самом деле. И хорошая физическая нагрузка. Какой-то сладкий майонез. Боже мой, не страшно. У нас приехало мороженое русское. Неожиданно. Вот так вот. Любит